Сегодня я покажу вам лимфодренажный массаж, который улучшает отхождение мокроты. Для того, чтобы провести дренажный массаж, нужно уложить ребенка на валик. Валик находится под животом, под тазом. Для этого можно свернуть одеяло или подушку. Самое главное, чтобы поясничный отдел позвоночника был выше, чем грудной отдел, потому что отходить у нас все будет вниз. Так. Сейчас я приступаю. Массаж начинаем мы всегда с поглаживания. Гладим от поясничного отдела к шейному. Погладили. Затем начинаем интенсивно растирать. Растирать можно в любую сторону. По межреберным промежуткам обязательно, очень тщательно. Кашля, если хочется, кашля. Больно. Сбоку. Растирать нужно интенсивно до покраснения кожи, иначе эффекта не будет. Такой массаж лучше проводить, конечно же, с маслом или с кремом, иначе будет очень больно ребенку или взрослому. Я использую оливковое масло. Кашляем, кашляем. Хорошо. Вот сейчас мы выполняем непосредственно наш дренаж. Собираем все, что там скопилось. Вот так вот мы... Что? Вот так можно свернуть ладошку вот такой вот ложечкой. Чередуем с поглаживанием. Можно добавить мельницы.
проведения дренажного массажа мы используем 3 приема: поглаживание, растирание и отстукивание. После завершения сеанса обязательно нужно ребенку откашляться перед вертикализацией. Иначе все, что спустилось, все уйдет обратно вниз. Отстукивать можно пальцами, ребром ладони и ладошкой. Так, сейчас мы попросим откашляться нашего пациента. Кашляй. Все только отходит. Надо приготовить салфеточку. Хорошо. Хорошо. Так, ну на этом сеанс закончен. Теперь можешь вставать. Ой.